Так, всем привет. Решил записать видео тем, кто мучается с мотобуксировщиками в зимнее время, что он начинает коптить, чихать, не тянет двигатель. Вот эту проблему можно решить на раз. И очень простым способом. Как бы записываю для тех, кто мучается этим делом, и для Андрея с канала Сибирский регион. Итак, вот у меня мотобуксировщика два. Обоими я пользуюсь. Один Барс следопыт 9 лошадиных сил. И второй Барс следопыт 18 лошадиных сил. Тот переднеприводной. Этот заднеприводной. Так, по проблеме. От чего же это происходит? Так как китайский двигатель стационарный. Вот. И должен работать на одном месте. И он не приспособлен к такой ситуации, что снежная пыль на ходу мотобуксировщика попадает на карбюратор, попадает в воздухан, и он обмерзает. Так вот, я сделал так. Очень просто. Убрал этот штатный воздухан и поставил патрубок от Жигулей, от радиатора, вот таким углом. То есть тут кусочек трубы у меня еще прикручен, как бы на него одето. И получается, что он только теплый воздух отсюда забирает. И все время идет теплый воздух в карбюратор, и он не обмерзает. Уже много раз это все испытано. Вот. А так все остается, остальное все как было. Вот. До этого я думал, что вот его можно закрыть вот таким вот чехлом, как вот на этом мотобуксировщике. Вот он в чехле. Но сделать, наверное, точно так же, только здесь без патрубка. И просто под кожух выхлопной трубы, вот под кожухом. Он забирает теплый воздух. И никаких больше проблем с ним нет. Ну, правда, что на этом у меня топливная система вот сделана. Отдельно кран выведен. Вот он отдельный стоит. Поставлен. И топливный фильтр. Потому что немножко капризный этот. И да, еще какой нюанс. Вот есть шланг с сапуна. Вот он. Так его надо отсюда отделить и просто вывести на улицу. Просто на улицу. А это отверстие заткнуть. На этом мотобуксировщике точно так же. Вот он шланг и выведен на улицу. Чтобы эта взвесь, которая идет с клапанной крышки, не попадала в карбюратор и не обмерзала там заслонка. Ну вот как бы вроде и все. Решение очень простое. Езжу я часто по Белому морю, а там постоянно по Целику мы едем. Там снег плотный и надувной. И вот эта вот снежная пыль вот всем дает вот такую вот проблему с мотобуксировщиками. Надо просто сделать прямую подачу теплого воздуха в карбюратор. Вот и все.